дорогие друзья, дорогие зрители моего канала. Вы не поверите, я нахожусь в городе Бурса. Это было абсолютно незапланированное путешествие. Просто сегодня рано утром меня будет жена и говорит: поехали в Бурсу на выходные. Я говорю: зачем? А она говорит: мне это нужно для того, чтобы отдохнуть. И всего через несколько часов мы были на пароме. Итак, мы доехали на такси до главного города провинции Бурса, то есть до города Бурса. Это большой город, тут живет практически 3 миллиона человек. И мы проведем здесь сегодняшний вечер, и завтра, наверное, до, может быть, 5 часов вечера время. Надеюсь, что все пройдет хорошо. Я постараюсь поснимать как можно более подробно. Аня, привет. Привет. Расскажи, пожалуйста, куда мы пришли и что будем есть? Мы в городе Бурса, и, конечно, бурсы славятся своим Искандер-кебабом. И сегодня мы пришли отведать его в какое-то очень знаменитое место, мы потом название напишем. Там вот, если поднять тарелку, то можно историю прочитать, но мы не будем это делать. В общем, что говорить, надо пробовать. А Искандер переводится как какое имя? Если... Как твое имя? Правильно. Зашли в Library кафе, где студенты могут заказывать кофе и выполнять свои работы. Тут много книг, некоторые из них даже подвешены к потолку, в том числе и русские классики, в частности, Антон Чехов. Какой очаровательный красавчик мне машет. Привет, привет. Здесь атмосфера высшего учебного заведения, и в то же самое время это уютная кофейня. Еды особо нет, но кофейных и чайных напитков много. Мне здесь было уютно, я не хотел даже отсюда уходить, но пришлось, потому что заведение закрывается ровно в 9 вечера. Кстати, Бурса была одной из первых столиц Османской империи. До того, как произошло покорение Константинополя в 1459 году, до этого именно Бурса была столицей. За моей спиной одна из важнейших гор для Турецкой Республики — гора Улуда. Там есть подъемник. Вы, скорее всего, его не видите, он отсюда кажется маленьким. Вы бы сказали, что почему же тогда я туда не поднимаюсь? У меня была такая идея, но я не уверен, что подъемник меня выдержит. За моей спиной находится главная мечеть Бурсы. Она называется Улу-Джами, то есть дословно «большая мечеть». Она построена в 1399 году по приказу султана Баязида I. То есть, опять же, я подчеркну, это еще даже до того, как Османская империя завоевала Константинополь. И сейчас мы пойдем внутрь, чтобы ознакомиться с этой замечательной мечетью поближе. Bu ne kadar? 150. Teşekkürler. Ну что, купишь мне? Бу? Да. Я тебе куплю все, что захочешь, моя любовь. Сейчас пин-код тоже надо снять. Мы в одном очень знаменитом месте в Бурсе, который называется Шелковый рынок или Козахан. Мы уже с покупками. Саша мне подарил платок, но его не буду доставать. Шелковый, очень красивый. И себе купил косметичку. Ну ладно, не косметичку, не знаю, скорее всего, это будет аптечка. Вот с Фриды Кало с нотками. Он такое очень любит.
Итак, мы зашли в городской музей Бурса. Достаточно интересное место. Здесь есть такая инсталляция. Вы идете по средневековой Бурсе, то есть как будто бы вы переместились во времени и находитесь на улице в городе Бурса задолго-задолго до нашего с вами рождения. Вот так это приблизительно выглядит. Здесь разные мастерские, в которых производят товары первой необходимости для жителей той эпохи. Я бы сказал, инсталляция достаточно интересная. Там на фоне звучит еще такая приятная, успокаивающая музыка, но вы ее не слышите, вы слышите только мой прелестный, успокаивающий голос. И тут мы видим мастерскую, в которой делают тарелочки. Кстати, тарелка по-турецки будет табак. Время ехать домой. Вот наш автобус в 16:00 отправляется в Стамбул. Будем надеяться, что поездка пройдет хорошо. Дорогие друзья, мы сидим в автобусе, который сейчас поедет обратно в Стамбул. По пути из Стамбула в Бурсу мы приехали на пароме, как мы уже обсуждали в этом видео. А обратно пути мы поедем на автобусе, потому что так более целесообразно с точки зрения расписания. Ехать примерно 3 часа. В целом, это были очень неплохие выходные, спонтанные, незапланированные. Я не думал, что я проведу выходные именно в Бурсе, совершенно этого не планировал. Спасибо вам большое за просмотр, очень ценю ваше внимание. Пожалуйста, ставьте лайки, пишите комментарии, любая обратная связь мне очень приятна. Желаю вам всем отличного настроения и до встречи в следующий раз.